Здравствуйте, гости и зрители моего канала. Вас приветствует Татьяна. Хочу показать вам, какие цветы росли у меня на балконе в этом году. И рассказать, какие хорошо себя зарекомендовали, а какие не очень. У меня балкон очень солнечный. Почти целый день солнца. Юго-западная сторона. И не все цветы хорошо чувствуют себя на ярком солнце. Хоть я и притеняю свой балкон. Петуния замечательно цвела все лето до самых морозов, радовала своим цветением. Не боится солнца, только вовремя ее нужно поливать и по возможности притенять. А какое буйство красок! Петунию украсит любой балкон. В этом году хочу посадить побольше петунии, чтобы балкон мой стал более цветущим. Традисканция тоже живет у меня на балконе. Самое неприхотливое и очень красивое растение. У меня три вида традисканции, и все они мне нравятся. Они очень хорошо украшают балкон. Это много зелени, много листьев, она свисает. Ну, не знаю, мне кажется, это очень хорошо смотрится на балконе. У меня три вида традисканции. Это простая зеленая традисканция, традисканция зебрина, моя любимица, и традисканция рео. Все эти традисканции замечательно растут на балконе. Я думаю, и вам они тоже понравятся. Колиус. Это чудо-цветок тоже растет у меня на балконе. Какое разнообразие расцветок! Неприхотлив, хорошо растет как в комнате, на балконе, так и на клумбах. Сейчас он становится очень популярным. Мне он очень нравится и хорошо зарекомендовал себя в оформлении балкона. Думаю, если вы сделаете на балконе композицию из колиусов, то не разочаруетесь. Герань. Еще один обитатель моего балкона, тоже неприхотлив и легок в уходе. Благодарный цветок украсит любой балкон. Хорошо зарекомендовал себя и у меня на моем балконе. Я думаю, что на следующий год я обязательно его посажу и буду выращивать еще другие расцветки и сорта. А это еще один мой чудо-цветок. Бегония вечно цветущая. Мой самый любимый цветок и самый неприхотливый цветок. Он растет у меня на балконе вот уже второй год. И себя зарекомендовал только с хорошей стороны. Неприхотлив. Цветет просто постоянно, круглый год. Не боится солнца. Да, любит хороший полив, но и если вы забыли его полить, быстро восстанавливается. Ну вот, по-моему, и все мои цветы, которые росли у меня на балконе. А кроме них росли еще помидоры. Да, хорошо росли и помидорки были, но в этом году я их сажать не хочу. Слишком много места они занимают, и красоты от них нет, а я хочу, чтобы на моем балконе было именно красиво. А помидоры пусть растут на огороде. Также росли у меня и перцы, тоже росли и тоже хорошо росли, но тоже не буду их сажать. В этом году хочу посадить на балконе еще некоторые новые цветы, именно цветущие цветы, чтобы мой балкон был более цветущим. А какие я буду сажать, я расскажу вам в следующем видео. А если вам понравилось это видео и те цветы, которые я сажала на балконе, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Всем удачи, всем здоровья, всем пока-пока!